Здрасте, друзья! У меня доброе утро. Мы благополучно приехали. С Джеюшкой я уже поздоровалась. Обеих их выпустила погулять. Погода пока неплохая. Ну как, пасмурно. Дождь обещают. Но так терпимо. Я вот стою в рубашке и джинсах и как бы не мерзну. Вышла на веранду попить кофе. У Ксюши уроки, она у нас учится онлайн, поэтому как бы здоровски. Но, тем не менее, это ничем не отличается от школы. Все тоже, все так же и, наверное, даже сложнее, потому что в онлайн-классах у нас намного меньше детей, поэтому учителя имеют возможность поработать с каждым и проверить у каждого ребенка его готовность к уроку. Красивые туи, всегда приезжаю, любуюсь. Мне не досталось ни одной сливины. Ай, я вижу, там одна сливинка висит. Вон там одна желтенькая. Не видно против света. Вон она. Это моя. Больше нету. Больше нету. Мангал забыли перенести на веранду, а тоже дожди, холодно, но попросили соседа, а пока сосед не пришел, я сама попробую. Он же на таких полозьях, ну только жалко очень испортится газон. Газон не бритый, но он прямо как ковер. Ой, прелесть. Обожаю этот газон. Бэбочка, Бэби. Бэб, тебе хорошо? Тебе хорошо? Ну, как она любит здесь бывать вообще. Кроме Джей, меня никто не встречал. Все противные. Айза даже не мявкнула. Желтенький спит, у него почему-то опять нет света. Ну, закончится уроки, я попрошу Ксюшу, чтобы она ему включила. Зёльтенький, зёльтенький. Надо разбираться потихоньку. Одна кошка знаю где. Где вторая, это мы переезжали. Вот 2 сумки. Рюкзак я уже разобрала. И вот в таком слинге я вожу Бэби. То есть туда ее упаковываю и на шею. Ну, точно так же, как ребенка возят. Вот одна кошка. Айза. Айза, можно отреагировать, а? Ты мой хороший котик. Стареет, ну и отвыкает помаленьку. Раньше-то как только приеду, она бежит. А эти ориентальные, они же разговорчивые. Она сразу все рассказывает, что было, кто обидел, как жизнь. У меня тут тоже картинная галерея. С выставки привезлась. Кто смотрел видео, ее видел. Наша убитая машинка. Ну, так-то хорошо выглядит. Я ожидала, что будет хуже. Потом выйду на улицу, покажу. А вон сетки за машиной стоят, которые на выставке делали эти боксы для художников, куда картины развешивать.
Прикольно. А, ну да. Я думала, это с прошлой еще ярмарки. Нет, это уже с этой ярмарки. Сейчас посуду перемою. Они в спешке все покидали. Надо вытаскивать ноут. У меня там не загрузилось видео почему-то до сих пор. И срочно готовить обед. Бедная кыца. Тут стояла ее корзинка. И она по старой памяти здесь лежит. А вон вторая крыса. Блудница наша пришла с улицы. Доставку получили из Сбера, но я почему-то не сообразила, что ее надо снять. Тут только вот осталось несколько пакетиков на этот раз сегодня. Очень хорошее качество доставки. Но вот я тогда была недовольна. Я была недовольна, не то чтобы недовольна, а подозревала, что не все будет так хорошо, когда мне еще позвонил сборщик из доставки. Они звонят, когда уточняют какие-то, ну, или непонятные параметры, или нужна замена. И вот когда он мне позвонил, я сразу стала подозревать, что не все будет хорошо. Я не буду уточнять, от чего я так подумала, но если кто-то с этой проблемой сталкивался, то, я надеюсь, догадаетесь, почему я так подумала. А сегодня все идеально, каждая позиция по своему пакетику, никакой свалки, все аккуратно, то есть, ну, в общем, все по-другому. Тут, насколько я понимаю, у меня остался только холодильник. Это, видимо, на всякий случай, если мы пойдем гулять, чтобы не готовить. Я тоже так делаю, что что-то такое покупаю. Вот видите, даже как показательно, да? Смотрите, в отдельном пакете лежит просто рыбка. В отдельном пакете. Вот в отдельном пакете лежит просто то ли сыр, то ли масло. Вот так вот они и привозили, да, масло. Они как в прошлый раз мне привезли свалку, как будто бы собирали на этом самом. Ой, мороженое. Мороженое. Тоже в отдельном пакетике. Даже растаять не успела. Местное производство. Попробуем. Ну, блинчики я убрала, там она еще заказала на всякий случай нам пельменей, упаковку. Наггетсы тоже глобусовские. Я тоже домой покупаю всегда пачку наггетсов, потому что не всегда так получается, что вот, ну, пошли гулять, а дома они успели приготовить. И очень хорошо, если есть какая-нибудь такая ерунда. Это Дорадо. Это красный окунь, она знает, что я его обожаю. И осталось проверить срок годности мясного. 14.09 голени. Надо не забыть, что они... Понятно. Видимо, у них было поступление вот все до 14.09. И треска, как правило, она заказывает до 22 года. Ничего себе. Ой, ну, спасибо, доченька. Она нас снабдила всем, чем нужно. Осталось сходить в магазин, что-то такое по мелочи купить. Я даже не помню, надо еще раз смотреть глазом и писать на бумажке, а то все забываю. Сейчас вместе пойдем в магазин, я Ксюшу посажу ужинать. Тьфу, посажу обедать. И пойдем в магазин вместе с вами, я покажу вам пятерочку, которая возле коттеджного поселка. Я ее называю магазин для богатых. Нет, пятерочка для богатых. Мы с Ксюшей геркулесы. Мы сами мангал на веранду приволокли. И даже не испортили газон. Да. Но мы как на саночках с ним приехали. Да. Тут так и не созрело что-то. Говорят, это дыня. Это и есть дыня. Но она такая тверденькая.
Наверное, раньше ее надо было высаживать. Вьюны нынче не вьюнились. Зато вон какие красивые цветочки. Да, мне они больше всего нравятся. Телефон не показывает, какие они красивые. Они на самом деле такие все пушистые и очень яркие. Мгм. Прямо как огоньки. А вот это похоже на розочку, как будто распускается такое. Ага. Прелесть. А цвет какой вообще, офигеть. Тут росли цветочки в виде сердечек. Да, я помню. Ну ладно, пошла я в магазин, а у Ксюши еще немецкий впереди. Впереди. Впереди, впереди. Убрали все эти самые качели, а то дождик начал. Кап-кап. Кап-кап. Мы сбили ту сливу. Какая она сладкая, просто безумно сладкая. Вот. Маленькой ветки. Да. Бэби, бэб, пойдем домой. Бэби. Пойдем домой, тебе ж холодно. Пойдем. Ну вот, сейчас пойдет. Или нет? Мышку ищешь? Может быть и да. Но она же крысолов. Она мышку у тебя поймала? Нет. Еще у меня мышек не хватало, а? Я и так от мух эту ленту-липучку повесила. Еще и мышеловки поставить, и самой попасть в мышеловку. Свалка кошек и собак. И арбузов. Похулиганили немножко. И вон там из пакета арбуз укатили. Ладно, пошла я в магазин. Ксюша как раз села за английский. Тут кондитер идет. 2 пеленки стелю у них. Одну на всякий случай вот здесь в коридоре. А вторую вон там, возле двери на веранду. Все-таки уже холодно, и дверь на улицу уже закрываем. Так что для подстраховки 2 пеленки. Бэби дома, дома, дома. Все, я потопала. Ну вот, заодно покажу. Здесь колесо лопнуло. Там вот это вот. Ну, видно, да? Все. Но удар был вот впереди. Тут вот все убили. А вторая машина вот сюда сзади. Вот видите, она, видно, да? Она вогнала туда, но ось, сказали, не поломана, а там что-то согнулось. Ну и вот само вот это вот заднее, как называется, крыло, что ли, да? Это уже все, потому что оно не просто деформировано, оно аж лопнуло. Хотя металл у Кадиллака, он, конечно, ого-го. Потому что я говорю, что дочка, слава богу, осталась цела и невредима при 2 таких ударах, что ее с 2 сторон 2 машины зажали. Так что вот такие вот дела. А я в местную 5. У нас так понакрапывал капельку дождик. А? Красиво? Не знаю, показывает телефон. Просто в таком, как сумрачной погоде. Ярко-желтый, как кустик, как прямо как солнышко. Ну, все отцвело, все уже такое чахлое и жухлое. Что? Запах какой-то отвратительный, как будто бы
где-то канализация нарушена. После этой выставки, мало того, что у меня нос не дышит, так после этой ярмарки выставки у меня еще и насморк. Пол бетонный, а я что-то выфорсилась, ходила в тонких летних кроссовочках, а потом в таких тоже тонких летних, ну, туфельках, ботиночках, не знаю, как правильно назвать. Ну и хоть так вот не было ощущения, что я замерзла, но тем не менее. Вон какие розы. Не знаю, наверное, не видно отсюда, да? Вон там розы. Такие нежно-розовые. У этого дома всегда шикарные розы, только в этом году вот эта вот роза, вот которая красная, она у них обычно высоченная, вот так вот, и вся покрыта такими соцветиями. Ну вот, в одну сторону уже и прошли. И прошли бы раньше. Вот эта вот часть, это новая, как это назвать? В общем, раньше не было, это новостройки. Их недавно построили. Они какие-то здесь, ну, какие-то не особо такие благополучные, что ли. А какой куст? Почему-то я не обращала внимания. Но это же шикарно. Фантастика. Это такие грозди, которые больше моей головы. Ну вот, уже и пришли. Тут просто эти дома, несколько домов почему-то решили продавать как... Сейчас ворота открою. Некоторые дома решили продать как малосемейки, что ли. Ну, типа, ну, вот в одном доме 3-4 семьи живут. Не знаю уж, как они там размещаются. Может, там планировку сделали. Дома-то продавали. Стены и потолок, и крыша. Планировку каждый сам себе делал. Под свои какие-то... Я испугалась, я думала, только газель едет, а тут еще прицеп сзади. Что-то здесь собираются делать, что не знаю. Ну вот, пятерка. Тоже мое расстройство, когда было вот это строительство, видно было, что строят что-то очень грандиозное, ну и такое, как сказать, в духе дорого-богато. И я рассчитывала, что здесь хороший им торговый центр сделают. Но, увы, торговый центр не сделали. И все испоганили. Они здесь сделали вот там наверху баню и отель. Отель, сами понимаете, стали сдавать работникам, которые вахтами приезжают работать. Там вот в терминалах. Вот терминалов этих тоже не было. Ну, ничего тоже здесь сегодня особого нету. Я думала, что-нибудь такое, яблоки хорошие какие-нибудь купить. Эти очень вялые. Эти тоже уже такие подвявшие. Хотя Ксюша вот этот сорт любит, вот этот вот, не знаю, как называется. Написано яблоко красное. Или гала-рояль. Не знаю, кто из них красный, а кто из них гала-рояль. Перчик красивый. Взять, что ли, штуки 3. Картошка страшенная, но не для богатых. У нас нет совсем помидоров. Томат розовый. Неспелые, они прям дубовые. Ну, там это точно томат, который томат. Пальчики вялые все.
Что, я осталась без помидоров. Зато у нас очень много огурцов. Может, все-таки взять вот этот томат, который томат. Ой, какой страшный. Да. Больше я не буду называть эту пятерку для богатых. Но когда-то она реально была такая более, как бы, такая, пару лет, наверное, держала свою марку. А вот когда у нас были неприятности, почему-то в пятерках исчезли продукты и были абсолютно они пустые. После этого все испортилось. Ну вот, нашла 6 штучек. Я хотела что-нибудь сладкое взять ради встречи. А и нет ничего. И меня как-то немножко беспокоит, когда идет скидка на такие вещи. Сразу кажется, что это уже ку-ку. Ой. Сметана там есть одна банка. Кефир. Ой, я лимон не посмотрела. Ладно, на обратном пути. Все заставлено. Потом включусь. Вот зато я что здесь нашла. Этот сорт авокадо обожаю. Перед отъездом домой надо будет купить. Не думаю, что здесь кто-нибудь на них сильно позарится. Тем более они стоят как бы так, что не особо их и увидишь. И для Бэби надо будет черри взять. Сельдерея нету, но бог с ним. Я сегодня сварила бульон. Почти полную кастрюлю. Ой, хочу шпротов. Что я голодная, что ли, все хочу. Она Варенька или Варенька? Джей натура романтичная. А там мелочь не очень романтичная. Совсем забыла, что я собиралась делать из бананов, которые уже вот-вот совсем
перезреют и будут ни на что не годны, испечь кексы. Кексы не ПП. С настоящим сахаром. Ой, простите, я выключу вытяжку. С настоящим белым сахаром, с настоящей белой мукой. Что там настоящее? С настоящим маслом. Не хотела делать с маслом, но что-то я 3 банана забабахала, поэтому боюсь, что не будет такие рассыпчатые. И, значит, придется вам просто так говорить. Здесь у меня 2 яйца, 100 граммов сахара, 100 граммов кефира, чайная ложка разрыхлителя. Разрыхлителя не было, соду погасила уксусом. И вместо 100 граммов масла я развела 50 граммов масла в микроволновке просто. Вот. Все это смешиваем. Добавляем банан, который я просто подавила вилочкой. Просто он прекрасно в тесте разойдется. Вот. И добавляем муку, чтобы у нас тесто получилось, знаете, какое? Как вот, когда мы покупаем детский жидкий творожок. Не надо с густой сметаной сравнивать, а вот именно такой детский жидкий творожок. Чтобы оно было жидковатое, его нельзя было формовать руками, но оно и не лилось с ложки. Ну все, тесто я замесила, вот такое вот густое, можно и погуще, кстати. Считаю, что жидковато. Вот. Но попробую первую партию. У меня очень маленькие формочки. Это не у меня, это у них. Вот. Поэтому придется несколько раз выпекать. Формочки смазываю только сливочным маслом. Никакое другое я не признаю. Ну, на мой вкус я чувствую запах подсолнечного масла, а уж оливкового тем более. Оливковое я не люблю и не использую, хотя прекрасно осознаю его пользу, особенно пользу для правильного питания, потому что у него, как называется, момент горения намного выше, чем у подсолнечного масла. Фу, ну все я правильно сказала, у подсолнечного масла. Те, кто вот не пользуется, тоже не любит оливковое масло, рекомендуют использовать неочищенное подсолнечное масло, потому что у него тоже момент горения намного выше, чем у очищенного рафинированного масла, но то масло я вообще не признаю, хотя, ну, вполне понимаю, что оно очень вкусное, особенно, наверное, вот для салатов, то есть запах вот этих вот семечек, ну, нет, не мой вкус, поэтому я беру вот прямо, знаете, ну, как сказать... Ну, скажу, как есть. Вот замороженное масло отколупываю прям вот так вот пальцем и смазываю, то есть на пальце оно растаивает, и вот я пальцем смазываю вот эти вот формочки. Ну, заодно и руки напитаются сливочным маслом. Остатки размазываю по рукам. Ну вот, примерно вот так наполняю. 1,5 столовые ложки. У них ложки хорошие, полноценные. Не то, что у меня в них реально 20 миллиграммов вмещается. Вот. Значит, у меня здесь 30 миллиграммов теста вмещается в каждую формочку. Разогреваем до 180 градусов и по готовности, у кого какая духовка. У ребят духовка очень хорошая, поэтому у них очень-очень-очень все быстро выпекается. Ну а так не менее 30 минут, потому что банан. Ну вот, поставила я на 25 минут таймер на 180 температуру, вот, и включила вверх-вниз. Сейчас капельку погреется и будем ставить.
Не знаю, по-моему, я говорила, что у ребят все газовое, поэтому даже вот чайник газовый, ну, в смысле, на газу, поэтому у них нет электрической духовки, что там еще электрическое, не знаю, что еще электрическое, потому что обеспечение дома на газу, это дешевле для них. То есть пол подогревается газом, ну все на газу. Поэтому намного дешевле иметь газовые приборы, которые возможны. Время 7:30. Темень. А я вышла специально. Слышно, как цикада поет. Ой, все. Это уже 3-я порция кексиков. Вот такие миленькие кексики получаются. Тут уже Ксюша, конечно, отпробовала. Ой, вытряхиваются они без проблем. Смазала я только в самый первый раз. Ой, ой. Вот как видите, все вытряхнулось, выпало. Эти кексы, вот когда я пеку их без масла, они очень-очень-очень долго не черствеют. Но я вам говорила, что я сегодня добавила масло, потому что, ну вот было 3 банана, и я боялась, что они будут как бы, ну, слишком плотные. А без масла, когда я их пеку, они просто воздушные, очень долго хранятся, я не знаю. Помню, когда-то я тут же у детей напекла в этой же форме точно такие же кексы, но без масла, и они дождались что-то их приезда, они еще потом после приезда их ели, ну то есть прекрасно они сохраняются, не утрачивают ни аромат, ни мягкость, ни, как сказать, ну свое вот это вот качество. И что я еще хочу сказать, я не добавляю никакой ванилин, никакой изюм, ничего. Я считаю, что бананы самодостаточны и очень ароматные. Конец дня. Мы с Ксюшей как нью-йоркские, нет, клошары, это вроде парижские клошары, возле почти бочки. Которая вон там. Ну да, но они ж по приколу и поставили эту бочку, чтобы как эти бездомные возле бочки. Ну, прикольно Это же вышло. мы просто обжигаем решетки, потому что завтра хотим рыбу приготовить. Мгм. А сейчас просто вот так вот. Так. Даже жжем не угля, а жжем всякую ненужную фигню, лишь бы решетки обжигались. Не, смотри, я думаю, можно было представила, как мы на палках вот так это все делаем. Ну да, как ну в да. походе. Чего в походе? Крыс жарим, как эти самые настоящие Ага. бездомные. Или белок, как в... О, белок, попробуй их поймай. Хотя крысу тоже вряд ли поймаешь. Мне кажется, крысы невкусные. Ты знаешь, мы о таком говорим. Да, обсудили. Обсудили называется. Вкуснее ли крысы белок? Да. В общем, все, друзья, мы тут посидим, поприкалываемся с Ксюшей. До завтра. Вот такой был день. Завтра будет новый день. Вон Ксюша тут устраивает Света музыку, Потому что это у нас не работает. потому что ее надо включить в розетку, чтобы она работала. Ой, я могу журнал из того принести. Давай. Оп. Так что у нас вот такой вечер. Собак мы с собой не взяли. Мы им сказали сидеть дома,
И мы решили тут посидеть в одиночестве, а то скоро спать. Другой журнал возьми. Только его надо рвать на кусочки, потому что он влажный, а у нас с тобой и так уже клошарский огонь погас. Я сейчас возьму другой журнал. Давай. Все, друзья, мы продолжим тут развлекаться с огнем. Ксюша с детства любит, но у нее нет этого, чтобы что-то подпалить. Но если жжем костер, она это очень любит. Все, до завтра. Всем хорошего вечера. Сейчас не так уж и поздно. Ксюше еще даже спать не пора. Но тут деревня, не город. Поэтому очень-очень-очень темно уже. Даже звездочки видны были бы, если бы не было облаков. У нас постоянно затеивается дождик. То пойдет, то перестанет. А мне еще выгнать надо Джей погулять. Она тоже уже от возраста стала капризная и не любит ходить по мокрой траве под дождем. Так что все, до завтра, пока. А мы будем жечь костер. Дай. Жуть. У тебя еще волосы летают. Это просто прекрасная концовка для ужаса. Это точно. И, как говорится, по скриптум, чуть не забыла, из этого количества 3 бананчика. Бананчики небольшие, вот такие вот, смотрите, вот. Просто есть огромные бананы, есть мини-бананы, а это вот такие средненькие. Из таких 3 средненьких бананов 100 граммов сахара, 100 граммов кефира, 2 яйца, 50 граммов масла, разрыхлитель, мука сколько вместилось. Ну, я не думаю, что больше стакана муки. Ну, смотря какая мука по качеству и прочее, и прочее. Получилось у меня 20 вот таких вот кексиков. Симпатичные, вкусные. Но, сами понимаете, эти кексики не имеют никакого отношения к правильному питанию. Хотя, с другой стороны, ну, как бы утром себе вот такой вот маленький кексик, я думаю, позволить можно, у кого нет вот таких вот как бы проблем с тем, что, ну, я посчитаю, сколько калорий в этом одном кексике. Где-то у дочки весы были кухонные. Я его взвешу и посчитаю калории. Все, друзья, теперь уже точно все.